компоненты масел фирмных. 3 капли возьму мяты перечной, 2 капельки масла лимона. По-хорошему взять бы куркумы, масло куркумы, но у меня здесь его с собой не оказалось. У меня есть капайва, я добавлю вместо куркумы капайву. Масло, наша любимая смесь унгар. Все это аккуратненько перемешиваем. То есть, и сейчас я это масло топленое, оно уже у меня остывшее здесь, я его добавлю в мед. Перемешаем, это та еще история, нужно хорошенечко все перемешать. Благодаря этому, наверное, мы очень быстро выздоравливаем, то есть 2-3 дня и мы все как огурчики.